Добрый день, дорогие мои, вернее, доброй ночи. У нас большой мороз, поэтому большой прогулки у меня не получится. Но мне нужно ответить вам на несколько вопросов и осветить несколько новостей. Новости такие. Первое, что на сайте епархии появилось сообщение, что отца Ионикия епархиальный суд лишает сана. Можно обжаловать его решение этого суда, либо оно будет направлено на утверждение патриарху. То есть оно еще не имеет никакого решения, оно еще не имеет силы, потому что оно вступит, если обжалование не пройдет, или подтвердит его, утвердит его патриарх. Но это только новость. Дальше нет никаких пока у отца Ионикия решений, никто его на этот суд не приглашал. Никто, значит, ему не сообщил, даже не позвонили пока с епархии, что состоялся такой суд и такое решение есть. Поэтому я пока к этой новости отношусь несерьезно. Ее могли просто сунуть для испытания, как люди отреагируют, после сказать, что мы не хотели, только заготовили, не знаем, как она вышла. В общем, не знаю. По-любому, если такая состоялось решение, то оно абсолютно нелегитимно. То есть по положению о церковном суде нарушено все. Никто не приглашал. В общем, это первая новость. Вторая новость. Снят с должности начальника информационного отдела епархии Андрей Ефанов. Отцом я его давно не называю, вы уже это знаете, что это двоеженец, и поэтому он давно не священник. Но он был лицом епархии. Выступал, как вы помните, на канале «Спас», значит, лил всякую грязь, а еще ему услышали от отца Петра, что он еще и выдумал. Ему епископ даже не благословлял то говорить, что он там наговорил на этом «Спасе». Поэтому его отстранение от должности – это логичное, но еще логичнее его, конечно, лишить сана. Потому что обвинения, когда ты выставляешь их другому священнику, ты должен доказать, а если ты их не доказываешь, то ты сам подвергаешься тому же наказанию, которое предполагал на этого священника будет наложено. Никаких наказаний, никаких там уголовное дело не выявило никаких удержаний, никаких, значит, вымогательств квартир и тем более трупов. Там никто никаких не обнаружил, как они там уже на Спасе наговорили, и он сидел, все это подтверждал. Поэтому вот такая новость полухорошая. Ефанова гнать надо из епархии, из церкви, это 100%. И третья новость. Сегодня же в больницу с инфарктом отвезли епископа Иллариона, в общем-то, в руках которого и находятся все эти решения. И это по его, как бы, воле состоятся все эти суды и все остальное. Я так понимаю, что это, если он этот суд провел 12 числа, то решил, что он нелегитимный пройдет и сделает, то, в общем-то, действительно, наверное, на него наехали, и он получил этот инфаркт. Ну, в общем, в больнице. Вот. Либо Господь так распоряжается, что уж если ты обижаешь старцев, то получай свое. И это, конечно, нехорошее сообщение, потому что здоровье-то мы желаем всем. Пусть они будут здоровы, и пусть решают все в здоровом уме и в здоровом теле. Вот так, вот такие новости, вот такие мои ответы. Все, спасибо вам за внимание. Здоровья всем, радости. Аминь.